Баки. Базар на ноль и просто сразись со мной. Хорошо, я буду биться. Черт подери, я это сделаю, Чихару. Что на тебя нашло? Раньше я просто плыл по течению и сражался, но больше так не будет. Баки. Да, правильно. Мне нужна причина. Так скажи, почему ты так хочешь сразиться со мной? Тренируемся для драк? Да, типа того, можешь называть это тренировочкой. Для тебя тренировка. Для меня? Именно так, для тебя. Так что, начнем? Стоп. Подожди.